Еще одну мелодию могу сыграть, которая вот здесь сосед наш играл на трубе. Uh -huh. Он умер в 17 году. А бельмесник, а не на нас у Тюрки Абельмесник. Не у Геддишхо. Но мелодия, она оригинальная. Ну,

из Молдавии, тоже знакомые много. но ну, они оттуда из Гагаузии пришли, но это сугубо наши вот эти, то, что, в наших селах играли. Сейчас я вам сыграю ордалка. Хотя очень любят у нас все танцевать эту ордалку. Вот там, Ордалка. это называется подрить. Подрить? Подрить. Без ордалка. Подрите. Дентровка владела подрец, а без диссардовка. одна из разновидностей, но она быстро танцуется, она подобие батаи, но только у густурмных движений. Меня тоже, блять, нет, да, колдис я вдайте. Елена там? Елена Ивановна, Елена Михайловна. Михайлов, давай, он, кстати, он на рибзи мне танцевать умеет. Да, без что суржи сонда. Ну, нерды, китара фофору. Давайте. Фор. Не, не гитару, а не вот такие разновидности. они очень популярны. Все музыканты играли, но сейчас нигде не слышно. Ну, у меня телефона нету, но я эту мелодию нигде не слышу. хоро, они знают автоматически и сразу подтягиваются, как только слышат эти звуки. Это для них это родные ну, кровные вот эти мелодии. Я могу сыграть одну тангу, которая я этот дидиафраз играл. Но это танго я и даже у русских не слышал. Послушайте